Добрый день, сегодня у нас в работе G80 G80 АКПП A8TR1. Владелец автомобиля жаловался на пробуксовки во время переключения передач. Пробег 153 тысячи километров. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили фрикционную пыль в поддоне, полностью сгоревшие фрикционные диски. Задранный масляный насос. А также люфт-шайб планетарной передачи. После разреза гидротрансформатора мы обнаружили, что фрикционные диски были изношены. Цена ремонта вместе с новыми запчастями составила 312 тысяч рублей с годом гарантии без ограничений по пробегу. А с полным ремонтом вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.